привет, всем привет, всем привет. И я хочу вам сказать очень важную новость. На моем первом канале, а именно тыква и яблоко, не могут быть выходить каждый день видео, либо не каждый. То же самое на этом YouTube-канале Черниковская булка. Черниковская булка, да. Поэтому, потому что я чуть-чуть переболел. У нас уже вся семья болеет. Так я тоже переболел, но он же дышать может. У него легкими. Вчера он выздоровел, но не знаю, он сейчас дома, в больнице. Не знаю. Ребята, всем пока!